Приветствую вас, мои дорогие, на канале Наталья Таро. Сейчас мы посмотрим, что внезапно ворвется в вашу жизнь и ее изменит. Расклад общий, резонирует не у всех. Что ж, посмотрим, что внезапно ворвется в вашу жизнь и изменит ее. Любовь ворвется внезапно в вашу жизнь. Встреча, отношения, какая-то прямо начало новых отношений. Возможно, даже и не одна встреча. Будет из чего выбирать. Выбирать стоит короля Пентаклей. Король Пентаклей у нас мудрый, дружелюбный такой, храбрый, высоким уровнем интеллекта обладает, ответственный. Стихия Земли, Телец, Дева, Козерог. То есть, если есть собственное дело, он вам всегда обязательно поможет. То есть, хороший человек, такой, то, что нужно, а еще и изменит этот король, изменит вашу жизнь. Вы для него станете императрицей. То есть, он поднимет вас на тот уровень, которого вы заслуживаете. Да будет так. Ставьте лайки, подписывайтесь. За личной консультацией пишите мне в WhatsApp. Ссылки в шапке профиля.